Всем привет, дорогие друзья, с нами всегда Яков Иван Иванович. Я, короче, стал Диогеном, я живу в картонной коробке. На самом деле он просто засел туда и не хочет оттуда вылезать, ему там прикольно. Мне тут нравится. Да, это видео, кстати, с нового телефона. Не, ну а что, не холодно, ветер не дует, ну так вот с краю. Ну да, ветер снаружи сильный. Это я сейчас на даче. Мы купили новые качели под балкон. Ну, не качели, а кресло-качалку. Скамейка-качалка, короче. Да. В общем, это я сижу сейчас... Я соединил две коробки. Правда, у меня ноги слишком длинные, поэтому они не вместились. Но тем не менее. В общем, сижу тут сейчас. Я в одну коробку уселся, а второй накрылся и вообще найс. Это я в тебя накрыл вторую коробку. Нет, сейчас я уже сам смог. Ну да. В общем, влог из коробки, стал Диогеном. Сейчас буду философствовать. А, стоп, у Диогена же не было телефона. Сейчас исправим.